Что там на ЖД вокзале было? Не, не, на ЖД переезде. Ну. No. Гулей поле, да. Трон сработал по маршруту, по перевозке. И сброс был не на крышу, не на стекло, повезло нам, а под, под, колесом. Под колесом? Да. Ну что, никто не пострадал? Нет, только одну женщину с кулками стекла ранила. То это цивильная машина была, да? Да, да, да. Перевозчик. Перевозчик. Ага. скинули, да, какой-то заряд? Да, да, заряд. Съел. Я понял. Ну а так, когда последний раз в погуляй, по полю, прилетело такое, что там мощное? Вот сильнее назад кап. Кап прилетел, да? Да, вчера сильный обстрел был, два дома разрушено, один сгорел полностью, другой рассыпан. Ну не было жертв, люди не погибли? Да, только вывезли людину, такие люди и такие ангелы, как вы. Да, да, да. Да, вот поэтому мы и говорим, нужно всегда вовремя эвакуироваться и не ждать, пока прилетит где-то в огород рядом соседний дом. Мы знаете, вот. теперь мы уже все согласны. Да. мы людям сколько объясняем, просто уже на опыте три года эвакуации занимаемся, что нужно выезжать всегда раньше. Потому что потом уже логистика, подъезды к городу, все контролируются дронами и нереально и нам, заехать. И нам администрация Виталий Николаевича да. постоянно скажет, ну просто каждый же думает, Три года прошло, три года прошло, прошло. да. Уже там уже должны как бы понимать, что оно к лучшему не движется, как бы всегда хуже, хуже и хуже. Поэтому ну, слава богу, что вы все-таки выбрали, сделали правильное решение.